многие семена, ну я даже не знаю, в чем проращивают, что там только не добавляют, каких только стимуляторов. Я добавляю эффективные микроорганизмы. Опять же, био опрыски развожу 1 к 500, ну можно 1 к 500, можно 1 к 1000. Намачиваю тряпочку, и что делают в этот момент микроорганизмы полезные? Они обеззараживают как раз семена, потому что патогенные микроорганизмы они подавляют, как в природе. Вот. Теперь, ну вот я уже все это сказал, это теперь написано на слайде. То, что я замачиваю в био 1 к 1000, и помните, в воду добавляю профильтрованную геракл. Вот. А вот сейчас вот об этом эксперименте как раз. Я в 2012 году еще вдруг задумался, а в чем лучше замачиваться? В простой воде, Sunvest 1, знаете, стимулятор такой хороший, вот я замачиваю в нем. С Востоком, а в какой воде? В простой или после фильтра Геракла сделал такой эксперимент. Вот, видите, 4-7 апреля 2012 года. Взял от стаканчиков пластиковых 200-граммовых, отрезал все, остались только донышки. Положил на них, женщины, вы знаете, какие-то тампоны у вас есть, такие кругленькие. Вот, я нифига не знаю, как называется, понимаете? Ватные диски. Ватные диски, хорошо. Положил, надписал, вот видите, 1, 2, 3, 4, и семечки положил. А теперь что я сделал? Первый я просто отстойной водой из-под крана замачивал, второй водой профильтрованной фильтром Геракл, постоявший более 40 минут. Про Геракл сейчас не рассказываю, надо дать 40 минут постояться, чтобы она структурировалась. Больше не могу сказать, времени. Третий после Геракла с МВ, и четвертый после Геракла с Востоком М1. Это сейчас вот МПИО. Так, я когда буду Восток говорить, это раньше был один Восток, а сейчас его сделали в виде 4 биопрепаратов. МБио это для растений, все микроорганизмы там одинаковые, но соотношение их разное для растений, для животных, для уборки и для аква, для очистки бассейнов, туалет его используют. Для растений используем МБио. Поняли, да? Это все Восток. Потому что микроорганизм, состав одинаковый, количество разное. Вот. И здесь я еще Восток использовал, потому что это 12-й год. Кстати, могу сказать, у меня там слайд в конце об этом, в выводах. Но мне очень понравилось вот так семена замачивать. Не в фунтиках, а вот именно сверху положить вот в эту штучку, ничего их там. Потому что знаете, как иногда в тряпочке замотал, там корень пророс, корень тютю. Поэтому я замачивать стал в туалетной бумаге. Там корень вытягивается, но чтобы этот фунтик из туалетной бумаги открыть, это, ну, подцепить его же надо, там рвешь непонятно как. А здесь, видимо, как по-природному, вот семечко падает на землю, да, оно же, и там пылью прикроется, влажно, оно прорастает. Здесь все видно. Видите, кстати, я поставил все равно в этот контейнер все эти стаканчики, и крышка закрывает, у вас опять микропроводничок, непрозрачный причем, видите, здесь получилось. И, подождите. Вот, кстати, вот так я проращиваю семена, видите? Здесь у меня нижний контейнер просто воздух, а вот эти вот два, да, а на них уже стоит контейнер. Потому что если просто на батарею поставить, это будет слишком. Вот, там температуру меряют. Вот, и мне привязывать приходится резинками, чтобы это все не упало. Вот, а теперь смотрите, ну плохо видно, да? Ну видите, как проклевывается, сразу видно, что чего проклевывается, очень удобно. Не надо каждый раз разворачивать, все видно. И вот на влажном контейнере это очень хорошо прорастает. В итоге, вот смотрите результат. Вода после Геракла с Востоком, вот лучше всего у меня проросли, видите, слева 4-й вариант. Потом вода после Геракла с НВ-101 шла 3 средних проростка, а там 3 мощных проростка было. Еще хуже отстойная вода из-под крана. И 4-е, как-то получилось, что вода после Геракла, всего 2 проростка. Но я думаю, что одно семечко просто было мертвое. Ну у вас же здесь на первом, такие большие корни, на первом.
Где? Ну, на первом, где как большие токи. Два из них. Но это все равно. Тут написано 3 тонких, длинных, то есть они такие, ну, какие-то несерьезные токи. Мне не понравилось. Вот, там тоже большой, видите, но одно вообще как-то не прописано. Короче, я в итоге сделал для себя вывод, что мне после Геракла с востоком удобно, да? А почему нету вода отстоянная обычная, но с востоком? Не знаю. То есть есть просто отстоянная вода? Есть после Геракла. А почему нету просто отстоянная вода, но с востоком? Это вам задание сделать. Я не знаю, что-то у меня вот, взбрело в голову, вот так сделал. Может быть, конечно, не сделал, но я, смотрите, подождите, что же Сергей Николаевич испытывал? Я еще к тому времени знал, что вода после фильтра Геракла, она влияет. Про пластмассу знаете? Говорят, что вот если вода постоит в ведре, то потом, когда ей поливаешь, лучше растет. Эксперименты такие ставят. Сергей Николаевич, мой приятель, мой партнер и второй руководитель клуба, он решил проверить это. И он наливал воду в это ведро и поливал, а вторую он воду просто брал. И результата никакого не получил. Сделал вывод, что пластмасса не работает. Но только он забыл, что он воду-то брал после фильтра Геракла. А он делает то же самое, что пластмасса, структурирует как-то воду, и поэтому у него одинаковый результат получился. Я, может быть, это как-то учел, я уже сейчас забыл. И так понимал, что вода хорошо будет с фильтра Геракла, поэтому не сделал с востоком и просто со стольной водой. Я не буду сейчас утверждать, что сделал, то и сделал, короче. Пришли в гости, ешьте, что дают. А можно использовать воду после обычного просто? Пробуйте. Обычно. Пробуйте, сравнивайте. Я для себя делал, я сам хотел понять, что мне делать. А вы пришла идея, проверяйте. Так, дальше. Что я здесь пишу? Вот, написал, удобно наблюдать за прорастанием вот именно так лежащих семян. Можно вопрос? Постоянно увлажнять, чтобы... Нет, они все время влажные, потому что они в микропроводничке. Крышка не дает испаряться. Она как? Вода испаряется, а потом опять конденсируется, и опять она все время здесь. То есть в парничке и делают крышка именно, чтобы там не испарялась влага, иначе надо будет увлажнять. Так, что я здесь пишу? Из 12 семян не проросло лишь одно. Видимо, им нравится такое положение. Это я пишу, что вот именно такое снизу мокро, сверху сухо, видно, нравится всем семенам, они хорошо взошли. И я вот такое, в принципе, рекомендую вам попробовать, по крайней мере. Может, вам понравится. Один раз наделать вот этих плошечек и стаканчиков, сохранять их, и там, мне больше всего нравится, что вот это вот разворачивать не нужно, потому что там, здравствуй, ужас.